Прощай, свободная стихия, в последний раз передо мной ты катишь волны голубые и блещешь гордою красой, как друга ропот заунывный, как зов его в прощальный час. Твой грустный шум, твой шум призывный услышал я в последний раз. Моей души предел желанный, как часто по брегам твоим бродил я тихий, туманный, заветным умыслом томим. Как я любил твои отзывы, глухие звуки, бездны глаз и тишину в вечерний час, и своенравные порывы, смиренный парус рыбарей, твоею прихотью хранимый, скользит отважно средь зыбей, но ты взыграл неодолимый, и стая тонет кораблей. Прощай, свободная стихия, в последний раз передо мной ты катишь волны голубые и блещешь гордою красой. Катишь волны. Волны к морю. Все предшествовавшее лето 1902 года я переписывала его из хрестоматии в смышленную книжку. Зачем в книжку, раз есть в хрестоматии? Чтобы всегда носить с собой в кармане. Чтобы с морем гулять в Почёво и на пеньки. Чтобы мое было, чтобы я сама написала. Как друга ропот заунывный, как зов его в прощальный час, твой грустный шум, твой шум призывный услышал я в последний раз. Услышал я в последний раз, в последний раз. Все на воле. Я одна сижу в нашей верхней балконной клетке и обливаюсь потом от июля, полдня, чердачного верха. Обливаюсь потом и разрываюсь от восторга. Переписываю черным, отвесным, круглым, крупным, но все же тесным почерком. К морю. Перепишу. И вдруг увижу, что строки к концу немножко клонятся. Либо, переписывая, пропущу слово, либо кляксу поставлю, либо рукавом рубашки смажу конец страницы. И кончено. Этой книжки я любить не буду. Это не книжка, а обыкновенная детская мазня. Лист вырывается, но книга с вырванным листом. Гадкая книга, поэтому берется новая,
Асина или Андрюшина десять. Нетерпеливо, неумело, огромный, вышивальной иглой, другой у меня нет, шьется новая книга. И с новым усердием прощай, свободная стихия моей души, простор желанный, глухие звуки, бездны. Моей души предел желанный, как часто по брегам твоим бродил я тихий и туманный, заветным умыслом томим, как я любил твои отзывы, глухие звуки, бездны глаз и тишину в вечерний час и своенравные порывы. Своенравные порывы. Стихия, конечно, стихи, и в любом другом стихотворении это так ясно не сказано. А почему прощай? Потому что когда любишь, всегда прощаешься. Только и любишь, когда прощаешься. А моей души предел желаний. Предел — это что-то твердое, каменное, очень прочное. Наверное, его любимый камень, на котором он всегда сидел. Предел. Но самое любимое место и слово стихотворение. Вообще рвалась душа моя. Вообще это туда. Куда? Туда, куда и я. Почему же он не поехал? Там угасал Наполеон. О, прочти ей эти строки раньше, я бы не спросила. Мама, что такое Наполеон? Наполеон тот, кто погиб среди мучений. Тот, кого замучили. Разве мало, чтобы полюбить на всю жизнь? Не удалось ли век оставить, но поэтический побег. Смиренный парус рыбарей, твоею прихотью хранимый, скользит отважно средь зыбей. Но ты взыграл неодолимый, и стая тонет кораблей. Не удалось навек оставить мне скучный, неподвижный брег, тебя восторгами поздравить и по хребтам твоим направить мой поэтический побег. Ты взырал, неодолимый, взырал. Другой от нас умчался иней. Другой — властитель наших дум. Вижу звездочку и внизу сноску. Байрон. Но уже не вижу звездочки. Вижу над чем-то, что есть море, соловой из лучей, с телом из тучи мчится иней. Его зовут Байрон. Это был апогей вдохновения. Прощай же, море, начинались слезы. Прощай же, море, не забуду. Ведь он же это морю обещает. Об этой любви моей, именно из-за ярости ее, никто не знал. И когда в ноябре 1902 года мать вошла в детскую и сказала: «К морю!» Она не понимала,
что произнесла магические слова, что произнесла к морю, то есть дала обещание, которое не смогла сдержать. И с этой минуты я ехала к морю. Весь этот предотъезд, уже внешкольный, бездельный, бесконечный месяц, я одиноко, беспрерывно ехала к морю. Ты ждал, ты звал, ты ждал, ты звал. По сей день слышу свое навязчивое и нудное всем и каждому. Давай помечтаем. Мечта уже вещественное доказательство одиночества и источник его. А я была еще совсем маленькой девочкой. Ася, давай помечтаем. Совсем немножко помечтаем, Ася. И если Ася кем-то научная говорила, камушки, ракушки. Если Валерия, крымским опытом наученная, говорила глициний и семеис, я при всем своем желании не могла сказать, назвать ничего. О чем жалеть? О чем жалеть? Куда бы ныне я путь беспечный устремил? Один предмет в твоей пустыне мою бы душу озарил. Но в самую последнюю минуту пришла подмога. Первая и единственная морская достоверность. Синяя открытка от Нади Лавайской из этого самого Нерви, куда ехали мы. Вся синяя. Таких сплошных синих мест открыток я еще не видела и не знала, что они есть. Один предмет мою душу поразил. Синие сосны, светло-синяя луна, черно-синие тучи, светло-синий столб от луны и по бокам этого столба такой уж черный синевы, что ничего не видно море. Маленькое, огромное, совсем черное, совсем невидное море. А с краю, на тучах, которыми другой от нас умчался гений, немножко задевая око луны лиловым чернилом, кудрявыми, как собственные волосы, буквами, написано: «Приезжайте скорее, здесь чудесно». Этой открыткой я завладела. Эту открытку я у Валерии сразу украла. Украла и зарыла на дне своей черной парты. Немножко как девушки дитя любви бросают в колодец. Со всей любовью. С этой открыткой я жила, как та же девушка с любимым. Тайна, опасна, запретна, блаженна. Куда бы ныне я путь беспечный устремил. Так, с сине-черной открыткой у глаз, я коротала этот самый длинный, самый пустынный, самый полный месяц моей жизни. Мой великий канун, за которым никогда не наступил день. Словом, я все еще к морю ехала. И чем ближе я подъезжала, тем меньше в него верила. О, как я в эту ночь к морю ехала! Море было здесь, и завтра я его увижу. Здесь и завтра. Такой полноты владения, такого покоя владения я не ощутила уже никогда. Это был самый великий канун моей жизни. Море здесь, его нет. Утром по дороге к морю, Валерия, чувствуешь, как пахнет?
отсюда пахнет. Еще бы не почувствовать, отсюда пахнет и повсюду пахнет, но в том-то и дело, что не узнаю. Свободная стихия так не пахла, и синяя открытка так не пахла. Настораживаюсь. Море. Гляжу во все глаза. Так я 18 лет спустя во все глаза впервые глядела на блог. Одна скала. Там угасал Наполеон. Черная приземистая скала с высоким торчком железной палки. Эта скала называется лягушка. Торопливо знакомит рыжий хозяйский сын Володя. Это наша лягушка. От меня до лягушки немножко, немножко очень чистой, очень светлой воды. На дне камешки и стеклышки, асины. А это грот, поясняет Володя, глядя себе под ноги. Тоже наш грот, здесь все наше. Хочешь, пойдем, только ты провалишься. Лезу и проваливаюсь в своих тяжелых русских башмаках, в тяжелом, буром, вроде как в войлочном платье. Сразу падаю в воду, а не в море. А рыжий Володя меня вытаскивает и выливает воду из башмаков. А я потом рядом с башмаками сижу и в платье сохну, чтоб мать не узнала. От нас умчался гений, как бури шум. Я сохну и смотрю. Теперь я вижу, что за скалой лягушка. Еще вода. Много, чем дальше, тем бледней. И кончается она белой, блестящей, линейной чертою. Того же серебра, что все эти точки на меленьких волнах. Я вся соленая, и башмаки соленые. Он был, о море, твой певец. Он духом создан был твоим. Море голубое. И соленое. И внезапно повернувшись к нему спиной, пишу обломком скалы на скале. Прощай, свободная стихия! Стихи длинные и ночевая высоко, сколько руки достала. Но по опыту знаю, стихи такие длинные. И я должна дописать до волны, все дописать до волны, а волна уже идет, и я как раз еще успеваю подписаться. Александр Сергеевич Пушкин. И все смыто, как языком слизано. И опять вся мокрая. И опять гладкий шифер, черный, как тот гранит. Мир опустел, не забуду. У берегов остался я. Еще одно. Пушкинское море было море прощания. Так с людьми и морями не встречаются. Так прощаются. Ибо стоял тогда над ним Пушкин в последний раз. Теперь
Куда же меня б ты вынеса, Иоанн? В пушкинскую руть, в ту синюю открытку, всю синеву мира и море вобравшую. Такое море, мое море, море моего и пушкинского морю могло быть написано только на листе бумаги. Ты ждал, ты звал, я был окован, вообще рвалась душа моя, могучую страстью очарован, у берегов остался я. Прощай же, море, не забуду твоей торжественной красы, и долго, долго слышать буду твой гул в вечерние часы. Леса. Пустыни молчаливы, перенесу тобою полн твои скалы, твои заливы, и блеск, и тень, и говор волн. Ты ждал, ты звал, прощай же, море. И больше скажу, безграмотность моего младенческого отождествления стихии со стихами оказалось прозрением. Свободная стихия оказалась не морем, а стихами. Стихами, то есть, единственной стихией, с которой не прощаются. Никогда. Бесконечно дающим сил, я ощущаю, что сердцу мило каждое слово твое. Небом таким чистым над этим миром, там, где рядом с тобой красиво, так красиво все. Если не беретите раны, каждому будет покой. Вместе только сильнее станем, главное помни, что мне и стали сердце твое и мое. Что же еще? Thank you.